наконец-то солнышко вышло. Последние 3-4 дня было пасмурно, сильный ветер с океана, с дождями. Такая прям погодка скверная. Вот не знаю, то ли я изнежился флоридским солнцем, то ли что, но прям вот когда долго очень пасмурно, то есть там больше одного дня, просто пасмурно и не вылезает солнце, без просветов, так тяжело. Такое какое-то состояние такое депрессивное. Ничего не хочется, ни работать, ни физически заниматься, ничем не хочется. Хочется просто валяться и ничего не делать. Вот, видимо, я изнежился, наверное, флоридским солнцем, потому что здесь солнца очень много, даже слишком много, наверное. Потому что я не понимаю, как я раньше жил, там, например, в Чувашии, в той же, там, бывает зимой солнце, там, целый месяц может не выходить. Вот я помню, 2018 год где-то, как раз перед нашим отъездом, зимой целый февраль, зимой не было солнца в Чебоксарах. Это ужас, я вообще не знаю. Это же такое депрессивное состояние. И, видимо, с возрастом, конечно, это еще больше ощущается все. Плюс изнеженный солнцем. А вот сейчас солнышко вышло, сразу кататься захотелось, несмотря на то, что ветрено. Прям душа поет. Погода офигенная, не жарко. Так классно. Вообще. Пришла очень важная посылка. На вес золота посылочка. Очень важная. Очень нужная. Да что там, золото по сравнению с этим, это ничто просто. Золото его не съешь. А здесь вон 6 пачек гречки. Вот это вот золото. Вот это вот золото. Что, на язык будем пробовать? Как кокаин. Так, а откуда она, чьяшня? Продуктов Russia. Russia, Челябинская область, Увельский район, уральская гречка. Смотрите-ка, кто здесь приплыл у нас. Ламантинчик приплыл. Может, ему водичкой подпалить? Они любят свежую водичку. Ой, я его испугал.
Вон он рядом, малыш. Вон, красавчик. Первый в этом году здесь, в Марине. Я не видел еще в этом году. Какой красавчик. Короче, вчера я пошел в офис Марины. Там у меня почта скапливается, а я давным-давно не ходил туда уже. Взял почту, смотрю, у меня 3 письма из суда, короче, пришло. Я такой, ну что за херня вообще, по поводу чего, блин? Открыл конверт и смотрю, там типа с января вот мне приходили повестки в суд, короче. Ну, я понял, что это связано с тем, что у меня драйвер лайсенс были suspended, приостановлены, и меня остановили. То есть я понял, что с этим, короче. Я думаю, блин, я же все сделал, восстановил, надо еще в суде было разбираться, оказывается, там. Вот, и я вроде бы сегодня успел, сегодня был последний день. Если бы я не пришел бы, у меня драйвер лайсенс бы снова suspended были бы, приостановлены. Вроде пришел, короче. И там началась эта бюрократия, вот эта вот херня. Я пришел, вам, говорит, надо назначить новое судебное там заседание. Вот подпишите вот эту вот бумажку, короче, там заполни вот эту, точнее, бумажку. Это для судьи. Потом позвони в течение 2 дней, короче. Блядь, такие сложные моменты. Почему это онлайн ничего нельзя сделать? Я вообще в афиге просто. Позвони. Я вот, честно, вообще звонить не люблю, капздец. Не то чтобы по-английски, я даже не люблю по-русски, я вообще не люблю вот эту всю херню, звонить. Почему это онлайн нельзя все сделать? Я в афиге. Короче, такая задница, блин, конкретная. Нервы треплет, блин. Ну как нервы треплет? Я спокоен, как бы, то есть нет такого шоу. Просто бесит вот эта вот бюрократия. И особенно вот эти суды, это же капздец. Там все настолько устаревшее, реально там прям чувствуется, что это прошлый век. Давай. Давай, акробат мой. О, приучаем детей к турнику. Эльдарку там новые элементики уже делает. Давай. Давай. Опа, молодец. Молодец. Да, турники это база. Какое-то мероприятие, что ли, так машин много.
Так, приехали с Катериной, тут украинский ресторан. Тут он в Дайтоне, оказывается, есть, да. Я борща вот заказал. Катерина заказала котлету тут по-киевски с пюрешечкой. И салатик. Да, компотик. Да, да, вот так вот сидим. Я тут хотел еще водочки, горилочки какой-нибудь, а нету. Жалко, я бы с борщом бы хотел бы. Давно уже ничего не пил такого горячительного. Ну ладно, с компотиком тоже нормально. Ну, тут гитаристы. Так, ну чё? В общем, пришли мне два ништяка. С Амазона заказал. Заказал педальки. Вот. Снял старые педальки велговские. Вот, честно говоря, они несуразно выглядят под этот стиль велосипеда вообще абсолютно. Как бы. Ну и к тому же они топталки, просто топталки. Вот, топталки это, конечно, хорошо, но хочется контакты. Все-таки я же тоже на контактах ездил, знаю, что это такое. Классная вещь. Вот. И вот как раз я купил вот такие педали. Полутопталки, полу-СПДшки, полуконтакт. Вот, одна сторона топталка, когда хочется вот покататься вот в таких вот шлепках, идеально. Вот, и в то же время можно на обратной стороне подконнектиться уже контактами. Это педали фирмы Venza. По-моему, у меня такие же были в Восточном Качеве, если мне не изменяет память. По-моему, такие же, только серебристые были, другого цвета. И очень хорошо себя зарекомендовали. Я до Владивостока на них, по-моему, доехал. Вот, потом их надо было уже обслуживать. И мне подарили уже другие контакты велговские, тоже хорошие. Вот, но уже не полутопталки, а обычные. Вот, и поэтому... Вот мне хочется начать немножко подальше ездить. Конечно, нашел время тоже, уже солнцепек начался весенний. И вот сейчас жара. Как бы надо было зимой это кататься, не сейчас. Вот, ну, может будет стимул кататься на дальняк. Вот, поэтому мне хочется в контактах ездить, потому что на топталках ездить на дальняк это такое себе. Вот. Ну и почему контакты вообще, для тех, кто не знает, зачем нужны контакты, там получается лучше КПД. Так как нога пристегнутая, ты не только надавливаешь на педаль, но ты еще можешь и поднимать ее носочком. То есть получается, ты полный оборот можешь одной ногой делать. И, соответственно, КПД повышается, то есть коэффициент полезного действия от кручения, соответственно, и скорость. Все улучшается, поэтому на дальняк это как бы очень важно. Вот я говорю, я в путешествии свое Восточное Качевье уже проехал в контактах. Это классная вещь. Ну, вот. Есть, конечно, свои моменты в плане обслуживания, если там грязь, песок, это бывает забивается, но что это, издержки производства, как говорится. Вот. Так что педальки я сейчас поменяю, вот эти снял. Как обычно, одна легко снялась, правая, а вот левую с левой пришлось поколбаситься.
постучать по ней. Вот, и сразу я заказал контактную обувь. Взял вот такие вот туфельки. Самые дешевые, какие были, $46, по-моему. Вот, я не стал там тратиться на что-то. То есть, как бы... Вот, сейчас будем... Так что поставлю педали. Соберу обувь. Вот там вместе с этими шипами сразу, как они там называются-то. Вот, и будем тестить. Как раз у меня на завтра намечена покатушка. Такая длинная. 30 миль в одну сторону. Вот я давно так не ездил. И вот там затестим все это. Так, тут светоотражатели в комплектике. Вообще хорошо. Опа. Да, еще тут в комплекте с педалями тоже шипы стоят, так что будут шипы про запас. Так, устанавливаем шипы. Потом надо будет подгонять уже там, кататься и тестить уже как более удобно, в какую позицию, чтобы шип в какой стоял, потому что можно по всей плоскости двигать тут. Наверх, вверх, вниз, вправо, влево. Так что это уже индивидуально все. Так, ну самое главное, по размеру, как они вообще, по-моему, это 9,5. По-моему, это, ну, по американской системе. Это как раз 43 размер. Что выглядят они маленькими какими-то. Может, залезут, нормально будет. О, блин, как раз прям. Вот прям вообще как раз. Ничего не сказать прям. А, вот она просто такая система. Да, прям хороши, хороши. Соколки такие, копытцы теперь будут. Ну, размер прям вот попал. Прям размер в размер. Чуть-чуть меньше было бы уже... Были бы маловаты, если бы чуть больше. Прям вот идеал. Так что вот такой вот апгрейд. Карта уже есть. Покорять мир будем. Сейчас в Деленд меня занесло по работе. Здесь так весна ощущается. Тут, ну, как бы на 30 миль вглубь континента от океана. И прям разница чувствуется. Тут такие ароматы деревьев классные. Там в Дайтоне на побережье такого вообще не чувствуется. Вот, я сейчас в магаз зашел, кое-что взял. А взял потому что работа в такси, она, конечно, вредная. Не только потому что ты сидишь постоянно. Это-то ладно, можно размяться, выйти. Вот. Она вредная, потому что очень легко всякую заразу цепануть. Прям очень легко. И я как-то вот так ковид цепанул, тоже работал. Кто-то меня заразил. Какой-то красавчик. Вот и так получилось. Ковид цепанул. Вот. И вообще часто возишь людей. Чувствуется, что они болеют. Ну, прям видно, там, когда чихают. Поэтому я в целях профилактики стараюсь открывать окна, чтобы воздух ходил быстро, короче, циркулировал, чтобы не мешать одним воздухом. Мне пофиг, нравится это людям, не нравится, как бы это в целях профилактики. Вообще всегда стараюсь, если погода позволяет, прям вот, чтобы воздух гулял, прям уходил, чтобы не дышать тем же воздухом. Вот. И еще одна мера профилактики у меня есть. Это у меня, ну, не всегда, как бы, стараюсь покупать. Вот сейчас я зашел, купил ликерчику Егермейстера. И на самом деле очень помогает. Вот когда возишь, вот сейчас я больную чувиху одну возил. Вот она там в маске была, короче, такая прям, такое состояние у нее хреновое. Я пофиг, там все окна открытые, по трассе шпарим. И вот сейчас я взял ликерчика, чисто горло смочить. Да, не смейтесь, как бы, вот чисто один глоточек, чтобы смочить горло. Потому что вот после того, как возишь больных людей, вот немного чувствуется, горло начинает побаливать, першить как-то. Ну, все-таки вирусы, бактерии все равно как-то гуляют.
Я не знаю, может быть, это самовнушение, да? Кто-то скажет, ты просто самовнушил, чтобы выпить. Но я же не напиваюсь, буквально я глоточек и все. И не раз меня это спасало. Было такое состояние часто вот предболезненное. Вот ты чувствуешь, что сейчас заболеешь. Такая слабость, усталость. И я вот там пару глотков сделал буквально, и все проходило. То есть на следующий день все нормально. А так обычно бы я заболел бы. То есть это реально рабочая вещь. И вот так вот я егермейстера, ликерчику беру, как бы вот там настой трав все-таки как-никак. Это как наш чувашский бальзам парне, кто знает, кто-то в курсе. Только, мне кажется, получше немножко. Ну, фиг его знает. Ну, короче, вот мой лайфхак, может, кому пригодится. Ну и все, наверное, без меня уже давно горло смачиваете разными веществами горючими. Вот. Ладно.